Привет, подписчикам канала, смотрите. Да-да, шахраи хоть хотят красный ваши забрать призы. Вот я не сниму вам этот видосик. Четыре дня назад, э, после того, как я уже отправлял пять э, призов, все отправил. Пишут мне э, от, через два дня, получается. Здравствуйте, пишу уже который раз. Дайте электронное e для связи, как забрать приз. Ну ни хрена себе, блин. чуть за прикол, зачем электронное e Когда э, я обозначал всегда связанную по вайберу. Э, так. Пишу. Я уже отправил. Нет. Это не мне. Э, я за пилу пишу. По-моему, четвертый значит, приз у нас вот я записал. Шумахер выиграл. Это пила Гроссеровская. Шо? Ой, здесь смотрю. Шумахер е 4 С. Тут, блин, тоже Шумахер. Блин, думаю, вот это я что-то натупил. Но, думаю, пишу ему. А вы по вайберу со мной связывались? Ой, нет. Там смайлик плачущий. Так, и что теперь пишет мне? На Viber скидайте, говорю, подтверждение скрины, подтверждайте, что, что это ваш канал. Это, с которого я пишу, я зашел на стрим, тогда вы сказали, что Махер выиграл пилу. Вы проверяли у того, кто писал вам на Viber? Я ему написал, да, проверял. У вас название канала не соответствует тому, который выиграл на стриме. Ну, короче, вот шахраи, ребята, нападают. А потом сейчас я вам скрины под, э, скину. Э, вот, дивитесь, Шумахер у нас е 4 c Дуже похожий. Тут различие только э, в одной будет букве. Там последняя будет Ч. То есть YouTube не пропускает одно и то же название. Да. Главное, ник будет Шумахер. И э, у той, это оказалась Жиночка у нас, який я отправил у цей приз. А и вот тут то тоже Шумахер. Но, бачите, если зайти на канал, ну, то и он там отображается. И вот такой хряк, по-другому называется, шахрай, хотел выдрать у меня и вот смотрите, что он и тем более он зарегистрировался а, только недавно, 8 ноября. Вот так, вот так бывает. Так что при розыгрыше быстренько, ребятки, забираем, забираем, забираем призы. А то шахраи может опередить вас. А да, вот я записал, той, у той, кто выиграл у нас, у него ник, ну то есть Шумахер Е4Ч. А тут Шумахер є 4 с велика буква, а тут маленька буква. Ось так. Треба блогеру бути внимательним. Ну, ось так. Був такий противошахрайський контент. Поставте лайкос. Всім пока. Ждіть нові розігріші.